Всем доброго времени суток, друзья, подписчики, гости моего канала. Давайте сегодня рассмотрим чашечку. Стучит, гремит, на пороге стоит. Какие новости, какие известия, какие события к вам стучатся, вот-вот произойдут. Давайте смотреть. Вот смотрите, на пороге. Здесь у нас мужчина-пират. Это человек появится, который попытается вами манипулировать, навязать свою волю, втянуть вас в какую-то авантюру. Потом этот человек просто кинет вас, избавится от вас. Из сотрудничества с этим человеком вы ничего не получите. Абсолютно. Вот. Пират еще может значить человека, который снабдит вас секретной информацией, которая поможет вам в борьбе с конкурентами. Так, смотрим дальше. Так, смотрите, здесь еще один человек уходит от вас и оглядывается в папахе, и лицо очень хитрое, как на семерке мечей. Очень хитрый человек. Отходит от вас. Он попытался что-то с вас поиметь, но не получилось. Этот человек отошел и остановился. Он не уходит. Он будет делать попытки еще раз как-то воспользоваться вашими ресурсами, воспользоваться тем, что вы имеете. Вот он не отошел, у него не получилось с первого раза. Он будет как бы... Видите, какое хитрое лицо, вот оно. Вот, и оборачивается и смотрит в вашу сторону. Будет еще делать попытки что-то с вас взять, что-то поиметь. Так, смотрим дальше. Дороги светлые идут, четкие и запланированные. Вот что вы запланируете в ближайшее время? Так, фокус. Что вы запланируете в ближайшее время? Как бы здесь пройдет, как светлые дороги. Это может быть дорога, путешествие, поездка, а может быть и реализация ваших дел. Так, еще вижу женщину. Женщина элегантно одета, со вкусом. Женщина светлая, в красивой шляпке. Знаете, вот такая творческая женщина, у которой очень хорошо получается создавать что-то творческое. Это может быть музыка, поэзия, рисование, еще что-то творческое. Но женщина такая утонченная и творческая. Вот в ближайшее время общение с такой женщиной. Вижу печную трубу, из нее идет дым. Это означает тепло, благополучие в доме. Здесь как бы спокойствие, благополучие и тепло. Уютная атмосфера в доме в ближайшее время. Так, здесь у нас человек, который держит мешочек. Это ваши накопления. Рядом с этим мешочком уточка. Уточка – это благополучие, любовь, стабильность, продолжение рода. Вот утка – это символ счастливой, дружной и крепкой семьи. В ближайшее время вот в семье как бы будет все, любовь и согласие, вот так хочется сказать. Но не так далеко от этой утки крупная злая собака. Но эта собака в наморднике, она рычит, но укусить не может. Если б не этот намордник, разорвала бы эту утку. Вот кому-то очень не нравится, что у вас в семье все хорошо, стабильно и благоприятно. Так, вижу черепаху, которая медленно прячет голову в панцирь. Какое-то дело двигалась и так медленно, а сейчас как будто бы
совсем отложилось на неопределенное время. Вот какое-то дело отложится на неопределенное время. Так, знаете, здесь что у нас еще? Я вижу на дне чашки человека, который появится в ближайшее время в вашей жизни, которого вы считали, бесполезным. Вот, каким-то бесполезным. Вот, но этот человек в ближайшее время окажет вам значительную помощь, поддержку. Может быть, я не так выразилась, не то, что бесполезным. Вы считали, что этот человек не разбирается в каком-то деле, в каком-то вопросе, но неожиданно этот человек именно в этом вопросе окажет вам значительную помощь и поддержку. Вот такая вот у нас чашечка. Давайте смотреть общую атмосферу. Десятка кубков. В ближайшее время... Что такое фокус? В ближайшее время будут решаться вопросы дома, семьи. Десятка кубков – это карта исполнения желания и эмоционального удовлетворения. Вот здесь все спокойно решается. Вот благополучие в семье идет. Что такое фокус? Вот так вот. Вот, смотрите, возможно, с семьей выберетесь куда-то на отдых. Также может означать, давайте посмотрим, ваш самонастрой. Ух ты, девятка пентаклей. Заняться собой, своим духовным развитием, своей красотой, своим здоровьем, финансовой стабильностью. Вот ваш самонастрой, рациональное распоряжение деньгами. И также вы настроены получить урожай в деле, в котором долгое время трудились. Благодарю вас за просмотр. Если вам понравилось видео, поставьте, пожалуйста, лайк, напишите комментарий. Вот, это поможет развитию моего канала. Желаю вам всего доброго. До новых встреч.